Аким области Гаиус Нурмухамбетов провел оперативное совещание, заслушал доклад ответственных руководителей и закрепленных заместителей акимов районов по ликвидации последствий паводка. На данный момент в микрорайоне Подгора и Кожевином поселке районные мехбригады ремонтируют 18 домов. Также производится откачка воды с придомовых территорий и подвалов, очистка улиц и вывоз крупного мусора. В работе задействованы 79 насосов высокой производительности, с помощью которых ежедневно откачивают свыше 300 тысяч кубометров воды. Во время объезда глава региона посетил поселок Заречный, где трудятся мехбригады 4 районов. Работы по ликвидации последствий от паводков продолжат до полного осушения подтопленных территорий.